Всем привет, ребята! Вы на моем канале Вероника Кэт, и это мое новое видео. И сегодня я буду снимать очередную серию про мой бумажный домик. Ну что ж, давайте уже начинать. Всем приятного просмотра. Ну, погнали! Ой, кто-то там сводит. Будильник. Так, все. В школу опять иду идти. Ладно, так. Пойду в ванную. Умоюсь. Так. Господи. Так, все. Так, что нам чуть делать? Так, чтобы не опоздать, так. Ну, что-то надо поесть хотя бы, а то, блин, что я голодать, потому что буду в школе. Так, что-то тут есть? Нету. А тут? Тут тоже нету. А в смысле, а где еда? И тут ничего нету. Мама что, ничего не оставила поесть? Так, а тут, что-то написано. Приготовь что-то сама. Еды в холодильнике нету. В смысле, мне что, еще в магазин идти? Мама вообще, что ли, того? Блин, мне надо было еще просыпаться раньше, чтобы в магазин сходить. Хотя магазин тоже у нас самый близкий открывается, блин, в 8 часов утра, блин. А мне на 8:00 вообще-то уже надо в школе быть. Ну, в смысле? Ах, ну ладно. Надеюсь, у меня в рюкзаке что-то найдется вкусненькое. Ладно, тогда пойду. Уже, кстати, пора. Так. Сейчас, ну, типа, обувайся, одевайся. Так, все, ладно, пошли. Пойду. Сейчас. Все. Так, интересно, где моя подружка лучшая, Вика? О, привет. Пойдем в школу. Пошли. Так, теперь мы идем в школу. Так. Ну все, пойдем. Так. Ну давай сейчас шкафчики свои еще положим. Давай. Все, пошли. Так, сколько у нас там время? Ой, ну мы еще успеваем. Сейчас как раз таки звонок уже будет. Угу. Так, ну все. Теперь будем ждать. Кстати, сегодня же день учителя. О, точно, я принесла, типа, букетик. Я тоже. Типа, не принесли? А сейчас. Давайте вот это, там будут какие-то конфеты, допустим. Окей, ребят? Просто у меня ничего нету такого из бумажек. Так. О, привет, ребята, привет. О, привет. А вы принесли что-то учителю? Да, я коробку конфет. И я тоже коробку конфет. А мы цветы, типа, принесли. Ну, молодцы. Мы конфеты подарим, ничего страшного. Учителя еще нету. Ну и слава богу. Так, сейчас. Так. Ой. Так, ну все. Так, уже звонок был. Так, дети, здравствуйте. Ну, поздравляйте меня с Днем Учителя. Вот, учитель, это вам от нас конфеты. Ой, девочки, спасибо большое. Так, вот, спасибо, да. Все, можете присаживаться. Угу. Так. Ну, так. Мы еще стихи выучили. Ой, ну, девочки, ну, молодцы. Ну, давайте, рассказывайте. Так, ну, давай. Кто первый будет рассказывать? Можно я? Так, ну, хорошо. Давай, рассказывай. Пусть в жизни все было красиво и много красочных идей. Пусть в этот праздник вся Россия поздравит всех учителей. Ой, молодец, спасибо, все, можешь идти. Угу. Так, ну, Викочка, давай, рассказывай.
Фух, так, ну, погнали. Спасибо хочется от всей души сказать. Здоровья крепкого и счастья пожелать. И много добрых слов, и океан любви, чтоб розы с незабудками для вас всегда цвели. Ой, Викочка, тоже тебе спасибо. Ну все, садись. Угу. Так, ну а вы тоже что-то мне удивите? Ну, а вы? А что мы... Ну вот цветы. Да, вот цветы. Ой, спасибо. Ну а вы какой-то стих выучили? Я стих выучила. Ну давай, Юленька, рассказывай. А я вроде тоже там... Сейчас, короче, повторю, пойду. Пусть приходит вдохновение для работы непростой. Больше мужества, терпения, положительный настрой. Все, умничка, молодец. Марк, ну а ты мне там стих приготовил или нет? Да, я тоже стих подготовил. Так, ну, Марк, давай, не волнуйся, просто рассказывай мне стих. Так, Спасибо за труд ваш нелегкий, за знание и доброту. Вы учите видеть прекрасное и мира всего красоту. Умничка, молодец, тоже спасибо. Ну, то есть она его поцеловала. А я еще один стих выучила. Ой, ну давайте, дети, вы меня так сегодня порадуете. Профессия учителя важна была всегда, чтобы свое развитие мы получали без труда. Молодец. Умничка тоже, прям молодец, все. Все. Я тоже еще одно стихотворение вспомнила, что я тоже выучила. Ой, дети, я прям не могу. Сейчас так. И вас мы поздравляем, спасибо говорим. Всех благ земных желаем и премий вам больших. Ой, молодец, молодец. Так, ну все, дети. Да, все. Ну все, молодцы все равно, и вам спасибо огромное-преогромное. На перемене я поделюсь с вами по конфетте. Ну или не, сколько там хотите, столько и возьмите тоже. Тук-тук-тук, да, входите. Так, сейчас, ребят. Можно войти, да. Здравствуйте, это вам такая еще коробка конфет и букет, типа. Ой, спасибо, Балди Иванович, мне сегодня прям такое поздравление, весь класс по несколько стихов мне еще рассказал. Ой, я вас тоже поздравляю с Днем Учителя, ну и я вас. Дети, ну а вы меня поздравлять хоть будете? Да, поздравляем. Ага, спасибо, блин. Ладно, я пошел. Спасибо. Ага, пожалуйста. Так, ну все. Дети, а почему Балди Ивановичу ничего не приготовили? Почему только мне? Ну, не знаем. Ну ладно, ничего страшного, все равно вы умнички. Ой, ну уже звонок, все, можете идти всем домой. Все домой, все. Всем до свидания, всем спасибо, господи. Так, ребята, ну, на этом мы заканчиваем. Всем спасибо за просмотр и всем пока-пока. Пока-пока.